Что с палитрой для оттенков кожи? Портреты, руки, ноги, тела голые. Вообще, что за палитру ты используешь? Каждый раз разную, как ты ее подбираешь? В любой компании, у любой там производителя красок, у них плюс-минус в силу там необходимости, да, скомплектованы какие-то наборы, ну, портретные, часто они называются именно портретные. Всех я уже, к сожалению, не вспомню, потому что постоянно приходилось их мешать. Но с уверенностью могу сказать, что почти у любого производителя у них есть какой-то тот или иной набор. И в Eternal мне очень нравились, значит, сет красок M-Series. Я не помню, Майк Девриес и второй Майк Розенау, какой-то Вот там. это не помню. Да, и их двоих, то есть потому М, что и тот, они там майки. Но не суть, короче. В общем, этот сет в себе, вот если ты помнишь, как бы он содержал на стартовом формате, по-моему, 12 или 16 цветов. Ну да, много. Вот, да, не суть. И вот там были как раз флеш-тона, и они были 3 подряд. Что это значит? То есть там было темный, то есть там сразу присутствовал скомплектованный градиент. И для себя я его юзал вот прям сразу, потому что я знал, что мне не нужно какой-то там, блядь, выдумывать, этот вытягивать оттуда, этот отсюда. И я брал вот их, брал, и все 3 так юзал. Да, я к темным добавлял какие-то там необходимые себе, там темно-коричневый, там мешал его с черным, там в зависимости от теплоты картинки, там пытался что-то там уходить, там то теплее, то холоднее. И в светлые тона тоже, там с белым подмешивал, там и так далее. Вот. Но как базовый цветовую палитру я использовал вот эти вот 3 цвета. Это если мы говорим про теплые тона. Про розоватые есть сет у Eternal, опять же, Андреа Ферни, и в нем присутствует тоже также разбитые по 3 цвета, несколько цветовых как бы там гамм. И вот как раз таки там присутствует точно так же от темного к светлому 3 цвета, которые имеют такой розовый спектр. То есть, грубо говоря, для меня, когда я работал в Eternal, базовым цветовой как бы гаммой, я и на мастер-классах зачастую их вот прям показывал и строил, что вот, ребята, это база. Соответственно, как бы для меня она была очень полезной. То есть M-Series, там вот эти вот Rich Flash, соответственно, 3 цвета. А Андреа Ферни вот в его сете красок, там присутствует, я уже не помню, как они называются, в общем, розоватые тона. Это то, чем я работаю, наверное, последние там, я не знаю, несколько лет, там 3, там, ну, с момента выхода и наличия этих красок на рынке. Вот. Как я сказал ранее, сейчас я работаю World Famous, и там тоже, там их безудержное количество цветов. Вот. Но что мне нравится, там в принципе есть сразу портретные как бы сеты, которые именно вот в кожу, как бы прям вот они не граничат с чем-то еще. Макс Корнев.
собственно говоря. Да, У него да. присутствует сет, состоящий из 4 цветов, которые из себя сформированы как бы розоватые тона. Они, по-моему, так и называется, pink skin tone, типа того как-то. Вот схема прям там же, та же, грубо говоря, чуть от темного к светлому. То есть никто не говорит, что это сразу, грубо говоря, берешь только их там 4 цвета, да, типа берешь только их и все, этого хватит. Это база, это, я бы сказал, такой промежуточный тон. Соответственно, как бы, когда надо уходить там более там в тень или еще что-то, ты добавляешь какие-то необходимые тона. Это вот розоватые. Если более желтоватые, как бы, такие уже более загорелые, да, там тона, вот, которые я буду использовать, например, вот отражение на ноже, да, то есть там они более такие оранжевые, как бы, цветовая гамма. И вот я вот имен точно не вспомню, к сожалению. Вот у нас здесь сейчас расписано, кто из них какой. Но здесь-то все написано, все показано. Я больше как бы хотел именно узнать, как ты вообще пришел к какой-то палитре кожи. Потому что очень много татуировщиков, как правило, которые, может быть, с цветом плохо работают, или еще плохо работают, или еще начинают. У них, как правило, вот dark brown, medium brown, потом идет какой-нибудь orange или rust. Причем это, более по-моему, приглушенный. Intense палитра. Ну, да, Да, базовая. базовая. Я с ней знаком. Я просто имею в виду, что я, типа, как-то, когда я подошел уже к портретам, и когда для себя начал открывать цветовую гамму, потому что раньше я боялся, думал, блядь, что это за пиздец, типа, блядь, портрет, я их избегал. И как бы, когда я пришел к портретам, то есть на рынке уже появились немножко другие тона, и мне было легче, как я уже сказал ранее. Вот они, Потому что типа. ты основывался на готовых сетах Да. И уже Потому от что них плясал сам, дальше. да, потому что сам я, ну, как бы не следующий вот в цветокоре, поэтому. Я понял. Тогда дальше последующий вопрос по этой же теме. Как-то один какой-то художник, которому я показывал свои татуировки, увидев розочку, сделанную мною, сказал, что эта розочка черно-белая. Хотя она была красная. Ты сейчас про Астру говоришь? Нет. Нет, именно художник. Я ходил как-то к какому-то художнику на какие-то курсы, ну, индивидуальные. Вот. И он мне сказал, что это черно-белая розочка, не красная. И я его тогда не понял. Только потом, какое-то спустя время, и порисовав немножко сам, я врубился, что на самом деле я просто брал Dark Red, Medium Red и Bright Red, и белый, и черный, и делал из него красную розу. Фишка была в том, что живопись так не работает. Живопись работает не на светлости тона, а на его холодности либо теплости, то бишь на температуре. То есть, Ну, если так ты передается берешь объем. Да, если ты берешь обычную классическую бархатную красную розу, то здесь должны быть и холодные тона, и почти что маджента, и должна быть какая-то теплая коралловая красная. И все это вместе холодная тень, теплый свет, или наоборот, теплая тень, холодный свет. Вот с этим ты как вообще работаешь? А судя по всему, никак, лесу. блядь. Ну, то есть, допустим, вот недавно тут мне удалось лицезреть, как работает Машков. И, допустим, его палитра похожа на палитру Шанько немножечко. Единственное, что в темных тонах кожи он использует на портретах. Он использует какой-нибудь коричневый, типа умбры. Я имею в виду интензовскую Роу Умбер. Не знаю, какая у него была фирма налита, но вот зеленоватые и коричневые. И, мол, в тени портрет, он получается холодноватый. За счет того, что темные оттенки портрета ты берешь холодные. А уже там, где у тебя пошел свет, ты уже используешь теплый коричневый, то бишь там уже медиум раст или что-нибудь такое вот посветлее. Вообще, работаешь ли ты с холодной тенью или с теплой тенью? Блин, я как бы, я не скажу, что для меня это новость. Я в курсе о том, как строится объем. Ну вот, то есть по цвету. Но я уже говорил, что я как бы не писал, блядь, маслом или акрилом. То есть я не занимался еще пока живописью, и я пока не понимаю, как это. Я знаю, что это оно так и есть, что нужно вот как бы так. К сожалению, да, опыта у меня в этом нет, поэтому когда я, в принципе, работаю с картинкой, ну, я как бы понимаю, что, допустим, если как бы какой-то там, я не знаю, часть лица, например, да, уходит в тень, ну, у меня есть в голове какие-то фильтры, которые меня останавливают сделать это с черным, там, допустим, типа, ну, она же в тени, блядь, дай-ка туда черного ебану. То есть это осталось там где-то там в прошлом. То есть ты просто выбираешь какую-то холодную ипостась того же цвета? В зависимости от того. То есть в моем понимании, допустим, вот эти вот коричневато-желтоватые тона, это теплые. А какие-то розоватые тона, это типа холодные. Соответственно, я как бы, ну, наоборот пытаюсь. Если у меня в основном скинтон там розоватый, то я как бы тень пытаюсь уйти именно через какие-то более теплые. Но опять же, это, блин, это все зависит от исходника. То есть я смотрю на картинку, и вот как я ее чувствую,
То есть вот как я вижу ее. Соответственно, как бы так я и пытаюсь. И, блин, к сожалению, я вот по факту не могу сказать. Типа, да, вот, бля, ребят, если у вас там розовая, извините, цветовая гамма, то в тень уходить через конкретно вот этот цвет, например. Таким я не поделюсь, к сожалению. Но я в курсе, да, что вот Ну, это вот, допустим, игра есть объема, она вот такая вот. такая показательная работа Сивака, где он делал Клинта Иствуда с плаката «За приглашенных долларов» фильма. Да, Там да, да, Клинт да, да. Иствуд стоит, и у него шляпа, и от шляпы отбрасывается на лоб тень. Зеленоватая, если не ошибаюсь. Нет, не зеленоватая, но фишка в том, что само лицо у него сделано в розовой гамме, то есть флеш-тон розоватый и все вот это остальное. А в морщинках на лбу, там где в тени, тень от шляпы, он прямо чистый брайт оранж поклал. Выглядит это супер естественно и супер круто. Получается, что это как бы дневной свет, что как будто бы Клинт Иствуд стоит где-то в пустыне и его как бы светит. У него такое Ну вот, яркое. блин, я о том и говорю, что я в курсе за эту вот схему, и просто это не тот материал, который можно там, нашел в гугле, блядь, там, или на ютубе, и послушал 15 минут какого-то художника, и вдруг для себя этот пункт открыл. То есть я понимаю, что и когда, ну, для того, чтобы его освоить, его нужно прям понять, послушать, попробовать, закрепить. То есть это не однодневная, извините, процедура. И я все еще, блядь, верю, что чуть-чуть, может быть, попозже, когда я там раскидаю какие-то вещи и буду обладать более свободным временем, я займусь живописью, я открою для себя эту маленькую дверцу в большой мир. И, соответственно, я буду более правильно работать с тем, чем я делаю. Поэтому пока сейчас вот не могу ответить на этот Ну, вопрос. а какие-то базовые правила или базовые табу, ограничения по работе с портретом? Там, не делать ноздри черной краской или вот что-то такое есть у тебя? Как бы, ну, не так, чтобы вот прям ноздри черные. То есть я нередко могу и для глубины где-то ткнуть, но я понимаю, что там, я не знаю, ну, то есть чисто черным я никогда не сделаю. Но, как бы, да, еще со времен настроения там какого-то вот, точнее, вот когда у меня построилось понимание объема, вот, я закрепил, что все то, что ближе, оно, собственно говоря, должно быть ярче, насыщенней. Соответственно, то, что уходит на дальше, несмотря на его, оно там в темноту уходит или еще куда-либо, оно не может быть там столь ярким. Вот, то есть я этот момент держу. То есть это один из фильтров, через который я пропускаю картинку еще на стадии эскиза. То есть, когда вот у меня есть картинка, я ее смотрю, я такой, ага, здесь я точно не залезу черным, несмотря на то, что там на бумаге, допустим, или там на планшете я вижу, что тут черный. Но я же понимаю, что там это, там волос какой-то, он там размахрится. Короче, я к тому, что есть какие-то вот такие вот моменты, которые я вроде как бы в голове держу. Также по поводу белого. Наверное, больше на белый у меня есть акцент. То есть я понимаю, что самая выступающая часть, как правило, это нос, ну и какие-то там слизняки, ну, грубо говоря, в глаза там блик, например, то есть в силу скользости, да, то есть там может образоваться. Тем самым, как бы, я никогда не залезу, блядь, не сделаю зубы белым. Как, блядь, раньше я делал это, типа, а хули нет? Ну, допустим, у чувака белоснежная улыбка, почему нет, Ну, блядь? чтобы Клин говорит, что они желтые, это ты сделал. Да, или еще Какого-нибудь какие-либо... волка делаешь, ему желтые зубы, а он такой, а что они желтые? Все белые. Пародонтит, ёпта, что ты, нахуй, ты волка видел? Ну, а каким ты делаешь зубы тогда? Ну, слушай, давай оттолкнемся от того, что я стараюсь не делать, в принципе, животных, а в цвете подавно. Зубы на портретах людей каким ты делаешь? Волчьи зубы. Слушай, ну, это все, опять же, в зависимости от картинки, от Ты же не исходника, от берешь обычный освещения. классический серый. Не-не-не-не. Я на самом деле, ну, блин, типа, если чуть-чуть на секунду углубиться, то есть зуб, он же, блядь, допустим, он там влажный, да, то есть да, он рефлексирует. Да. Если это там какая-то, я не знаю, улыбка девушки, то там помада присутствует, то есть там может какой-то оттенок. Я, как правило, беру, там, в зависимости, опять же, от картинки, насколько там будет приглушенные. Соответственно, я беру все-таки там какой-то серый и мешаю его чуть-чуть с каким-то цветом, который там... Даешь ему какой-то цвет. Да, то есть и как бы так. Хотя я вот на этот момент особо не запариваюсь, потому что как-то там, я не знаю. А что с белым? Давай поподробнее, может быть, немногим ясно. Нельзя блик на щеке просто чистым Да, белым красить. Почему нельзя ну, и вообще? Открой немного. все очень просто, типа, вот оно есть, насколько оно мне известно, и насколько я это у себя в голове держу, то есть есть понимание объема. Соответственно, как бы черная точка, это самая глубокая, допустим, там, вниз, а белая это вверх, то есть, грубо говоря, вот он объем. И то расстояние, которое находится между черным, самым темным участком и светлым, оно и как бы, ну, в моем понимании, называется объемом. Иными словами, если я кину блик на нос, ну, там, где он должен быть, там, на вот прям точкой, да, то есть я его кину на, именно там, на нос и, допустим, на щеку,
тем самым, как бы, вот эти две Я точки, выровняю их. да, они выйдут на одну линию. И что это получается? Что, типа, у чувака, блядь, скулы, нахуй, торчат настолько вперед, блядь. Ну, Настолько же, насколько нос. Или нос да. впал, так же, как еще. Или же, грубо говоря, да. То есть, на самом деле, это там прям много можно на эту тему дискутировать, но если проще говоря, да, то есть у тебя должна быть сразу прям распределена точки, ну, то есть распределены те области, где ты чистый белый фактически можешь вкатать, чтобы он И это читался. должно быть немножечко. То есть чистый Да. белый, совсем чуть-чуть акцент на картинке на всей. Да, и да, да. плюс такой же чистый черный акцент в каком-то самом глубоком месте. Все Темный. остальное это уже какой-то Да, микс. оно должно быть промежуточное, оно может быть на базе белого, но по факту, то есть мы просто же говорим, как ни крути, не про холст и живопись. Соответственно, мы говорим про кожу. У кожи, как, ну, мы говорим про татуировку на коже, соответственно, у нее есть свои свойства. И эти свойства с опытом ты начинаешь понимать и допускать какие-то погрешности вот в этой теории. Иными словами, то есть я могу белый все-таки и туда ткнуть, где вроде бы его не должно быть по теории. Но я понимаю, что в этой области он просядет там как-то так, и вроде и все станет на свои места. То есть там, я не знаю, где-то подчеркнуть, я не знаю, там грань какую-то, да, то есть или определить какую-то, я не знаю, тень. То есть бывает куча картинок, каких-то артов, каких-то красивых там объектов, когда ты рисуешь, ты понимаешь, что вот здесь вот я сейчас вот параллельно проведу белую линию, и она прям резкости даст. Но вот вышеупомянутое правило, чисто теоретически, его запрещает делать. Ну, да, да. Я могу сделать погрешности эти в пользу как бы именно качественно читаемого объекта на коже. Соответственно, как, ну, как ни крути, мы все-таки делаем так, чтобы Ну, это всё равно было стилизуем, красиво. Потому что Это на коже да, только стилизованно хорошо выглядит. и исключительно, потому что да, это кожа это не холст, это не лист бумаги, поэтому все эти вышеупомянутые правила не всегда работают. Но все-таки основу между темным и светлым я стараюсь держать. Соответственно, и оно реально работает. Ты даже вот, блядь, вот через не хочу, вот ты хочешь, сука, туда ткнуть. Ну возьми ты, блядь, этот же, блядь, белый макни еще куда-нибудь там, я не знаю, в пастельный какой-нибудь тон, сбей вот этот контраст белого. И закатай ты наглухо вот эту ебаную щеку, которая на картинке, ты видишь точно таким же белым, блядь, участком. И вот ты ее закатал, и вот она у тебя светлая. А потом в самом конце возьми аккуратненько, подчеркни нос, там, я не знаю, там, может быть, блик там на губу где-то, то есть какие-то такие точечные моменты определи, и ты поймешь, что вот как раз-таки чистый белый, и он так хуяк и вытянул все это. И ты, блядь, прям смотришь, и вот я просто вспоминаю свои, блядь, какие-то первые вот эти, я вот смотрю и могу понять, почему там вот те или иные мастера, там, когда неважно, ЧБ работа там или какая-то там, или цветная, да, то есть вот они, блядь, вот здесь вот только белый, как бы, а здесь какой-то вот он желтоватый, ну, блядь, что-то в этом есть. Послушав там одного другого, я к этому пришел и думаю, ну, попробую. И я делаю, и знаешь, вот это как, блядь, первый стакан портвейна в жизни, когда он стекает по тебе, и такой думаешь, блядь, как же тепло внутри сейчас, а? И вот такая же хуйня, как бы, блядь, я смотрю, думаю, ах, вот она что, Михалыч, блядь. Ну реально же, оно прям тянет этот объем, блядь. Поэтому вот. Но опять же, это на самом деле, все это упирается тупо в художку. Ну да. То есть, да. на самом деле, за этим надо не у татуировщика спрашивать, это надо просто Ну, один раз. вообще все разговоры об этих татуировках, они так или иначе упираются в итоге в художество. Слушай, ну, Если никак не да. понимаешь. Но мы можем немножечко отвлечься от художки все-таки и как-то немножко в технику. Здесь на видео снята палитра, стаканчика с водой не видно. Да. И когда работаешь с палитрой, макаешь, миксуешь цвета, ты потом в стаканчик окунаешь носик, чтобы быстро промиксовать вообще. Как ты это делаешь? Слушай, ну, как бы да, на самом деле, это настолько как-то стало машинальным, то есть я даже необдуманно это делаю. Но в целом, да, то есть, во-первых, в принципе, то есть если я работаю каким-то одним тоном и потом кардинально его меняю, как и любой другой, я понимаю в голове, что если я сейчас макну там в кардинально иной цвет, я не получу того цвета. Это получится какой-то промежуток в лучшем случае, а если уж предыдущий был куда темнее, то наоборот, может еще и остаться тот же. Поэтому как бы я в стакан промываю его хорошенько, там, если надо, либо просто там ополосну и да, дальше работаю уже тем или иным тоном. А именно когда ты миксуешь, вот ты некоторые густые какие-то светлые оттенки решил между собой замиксовать. Макнул иголку в один колпачок, потом макнул в другой, и потом чуть-чуть макнул в стаканчик с водой, просто чтобы они быстрее смешались. Не используешь Ну, я типа иногда редко, но как я уже сказал, необдуманно. То есть я прям даже не задумываясь могу это сделать, типа такой туда-туда-туда ткнул, там что-то сбавил. Но, как правило, я в принципе подготавливаю краску так, чтобы она была уже более однородной консистенции. То есть я знаю, что есть некоторые
некоторый пигмент, да, вот он густой. И я в него там добавлю разбавителя, чтобы он был более жидкий, ну и более однородный, как и все остальные. То есть ты используешь миксер просто? Да, в принципе, да, то есть на стадии вот разлива краски, как бы я это все стараюсь типа подготовить таким форматом, чтобы все это как-то Часто ли бывает такого, что ты налил краску, все подготовил по формату, начал работать, и тут ты понял, что вот ты думал, что палитра такая, а вот одного цвета какого-то кардинального, который тебе нужен, ты его не налил, потому что ты вообще про него не подумал, когда смотрел на картинку, и в итоге ты его потом подливаешь, или вообще что-то да, в таких случаях это, делаешь? блин, ну типа сплошь и рядом, да, но на самом деле чаще всего у меня, по крайней мере, это упирается в то, что кожа немножко другая. То есть я вроде знаю палитру, я крашу, я понимаю, что для этой кожи этого недостаточно, надо типа, там, я не знаю, что-то еще добавить. Тачка, быстренько. Это Bishop, называют они его Bishop Went. Перо, если я не ошибаюсь. Короче, насколько я знаю, на данный момент, сейчас у нас что, у нас октябрь, вот, соответственно, октябрь 18-го, на данный момент она еще пока не поступила в продажу, там, я не помню, по каким причинам ребята его откладывают, вот. Оно вроде уже готово, мне они как спонсируемому артисту ее выслали, при этом она у меня без логотипов, без каких-то марок, то есть она просто вот, прототип. да, спасибо, что покрасили, как говорится. Вот, собственно говоря, по сей день я работаю, ну, да, видишь, она вон, угловатая, такая ромбообразная, да, это Bishop. Да, и, блин, что, охуенная машинка. То есть... Ну, я как бы сразу же отсекаю, потому что вопросы про тачки, иголки и про тип краски, это вопросы дурацкие. Ну, на самом деле, я могу сразу базово пробежаться, типа, какая тут краска? Здесь вся палитра World Famous краска, я там не тернул, ничего другого не юзал. По поводу машинки, да, машинка Bishop, иголки Quadron в картридже. Все, я все ответил. Ну, я сделал. Почему, кстати, это не важно? Скажи сразу же. Почему не важно что? Ну, мы говорим о том, что это не важно, какая тачка, какая краска. Это не важно по ряду причин. Во-первых, сейчас это и так все везде там видно и понятно, ну, по узнаваемости. Ну, хуй с ним. Второй момент. Неважно, что у тебя в руке, тебе просто на это нужно отдельное там время для его понимания. Грубо говоря, если бы у меня сейчас была индукция, то я бы сделал примерно, наверное, ту же самую работу, может лучше. Ну, индукция, конечно, например. Хорошо. Например, да, то есть, но в силу того, что индукция, там, к примеру, опять же, да, то есть это совсем другой аппарат в руке, у меня на него должна немножко иная техника по руке, да, идти. Соответственно, как бы, ну, дайте мне там любую машинку и 15 минут, я поиграю с ней, я пойму, как она работает, ну и, собственно говоря, буду делать то, что делаю. Потому что весь процесс, он идет у тебя в голове. Ты в голове контролируешь, какой здесь должен быть покрас, когда остановиться, как выглядит цвет, сейчас с свежаком. Ты в голове анализируешь, что этот цвет уже вкатан, что его достаточно. Ты его видишь, и ты в голове анализируешь тот факт, что больше туда лезть не стоит. Вот. Соответственно, как бы до пизды какая машинка. Иголки, ну это дело каждого. Вон там у меня не только Quadron, у меня там и Excalibur иголки, которые серые такие картриджи. Короче... Кому как удобно, у всех есть свои какие-то критерии, от которых они отталкиваются. Есть множество людей, которые, я не знаю, насколько у тебя на этот счет есть, типа, короче, заточки, вот эти long taper, я не вижу никакой разницы. Вот я почему-то тоже, а вот говорят есть. Говорят есть. Это как, сука, суслик. Ты его не видишь, а он есть, помнишь, появились текстурированные иголки, да, блядь. я долго не мог понять. Текстурированы они или нет? Ну, я как бы, ладно, там какие-то микроскопические ложбинки, потому что они текстурированные. Да. И в этих микроскопических ложбинках скапливается краска, и ее больше попадает в кожу за счет этого, как балкончики заносятся туда. Да, но... И я все время не понимал, так как я немножко понимаю, как делаются иголки на заводе, какие там цеха у них, я немножко не понимал, почему текстурированная иголка стоит дороже, чем обычная. Потому что текстурированная иголка это не обработанная. Это тупо не шлифованный пруд, из которого нарезается иголка. Да. И мне все время казалось, как-то странно, вроде его не обрабатывали, то есть один цех не работал. Да, а меня наебали. А стоит это дороже, в чем этот смысл? Но все говорили, блин, она прям втаптывает, прямо вкрашивает. Да, прямо я помню. Вообще прям. И я красил, и я думал, да что ж, сука, со мной это не так. И машинка-то у меня самая лучшая, только контура через по пизде идут, блядь. Ну, в смысле, нет, отличать разницу там по толщине иголки я могу. Вот, это единственный фактор для меня важный. И я, да,
То есть спустя, блядь, пиздец, понадобилось 12 лет, чтобы понять, что иголки отличаются по толщине. Но опять же, они вот производитель производителю рознь. То есть, допустим, 0,30 там толщина иглы, которая является, наверное, классической, да, средней, это средний. она по большому счету везде одинаковая, что опять же логично. Но при этом из-за этой толщины, точнее, у разного производителя какая-то своя, блядь, стяжка. Я так понимаю, что разница вся в контроле за качеством. Там должен быть Да, инспектор, безусловно. который это все дело Да, на самом проверяет. деле, они, может быть, и есть инспекторы, только отток идет именно уже немножко другой хуйне. Все те, кто у нас покупают, ну, точнее, вот я захочу, блядь, сделать, я там сделаю дизайн коробки, назову ее, блядь, Когда ты заказываешь Джангиров игла. Да. обычные ноунейм иголки со своим логотипом. Да. И я, короче, блядь, назову коробку своим именем и захочу выпускать иглы. Дальше у меня дорожка. Есть, блядь, как бы это, сука, красиво сказать, фильтры, блядь. Вот они сделали 1000 иголок. Из этой 1000, вот фильтрация, допустим, 50 нахуй, вот выкидываешь, и у тебя, грубо говоря, вот это вот 50%, которые остались, это премиум иглы. И я их, блядь, понимаю, что за этот фильтр я заплачу. То есть у меня уже иголочка дороже. А, блядь, я понимаю, что это, ну, навар-то, блядь, хуёвый. Соответственно, я думаю, нет, давайте, короче, 30 нахуй мы фильтруем. И все, и я, короче, понимаю, у меня уже дешевле. Соответственно, как бы, блядь, я продаю иголки, а там уже, блядь, то нахуй кривая спайка, то каша мед, то говно и пчелы. Соответственно, как бы так оно и выглядит. Поэтому все те, кто говорят, блядь, а вот эта вот иголка хуевая, а вот эта вот пиздатая, ребят, я не хочу вас разочаровывать, но, блядь, все они одинаковые. Все зависит просто от барыги, которая В пытается любом вам её случае, втюхать. каждую иголку перед тем, как работать, ее нужно проверить, посмотреть на нее, нормально она или нет. Так, ну и чё, блядь, я буду каждую вторую выкидывать, у меня сердце нахуй отключится. Ты видел цены, блядь, на иголки? Ты видел цены на иголки? Нет, не видел. Я же, ты же знаешь, Да. гвоздем это все делаю. Да и струны еще есть. Не Ну, хочешь. слушай, ты же всегда музыкантом был.
Коля, сказка кончилась. Переходим к следующему вопросу, который вытекает из того, что мы сейчас только что обсудили. Как много черного ты используешь вообще в работе? Стараешься ли ты избегать использования черного? И что ты вообще думаешь по поводу того, как черный смотрится по заживлению? В реалистичных работах именно. Я понял. На самом деле, ну, типа, это реально неоднозначный вопрос. И если мы говорим про черно-белую работу, это немножко Мы другой говорим о вопрос. цветном реализме Мы сейчас. о цветном расизме. Да, как много черного ты используешь. Ай, блядь. Короче, на самом деле, что касается черного, то есть, типа, я понимаю, что черный, по сути, это гвоздь, там, основа контраста. И, блин, на данный момент, ну, ты, блин, сам понимаешь, столько расходящих мнений, и пока каждый, вот, допустим, услышав каждое мнение, пока ты его для себя проюзаешь, Посмотреть, как это заживает спустя годик-два. да, и попробовать не на одном человеке, кожа у всех разная. Короче, все это настолько, сука, сложно и неоднозначно, поэтому я, на самом деле, затрудняюсь по факту ответить на этот вопрос. Но я придерживаюсь каких-то, там, я не знаю, определенных вещей, которые я вот вижу именно по своим работам, и именно по опыту. Далеко не весь черный создает самую глубокую точку. Иными словами, когда ты хочешь, я не знаю, прям максимально темный участок, чтобы он максимально глубокий в картинке был, ты его по теории, да, там в голове, ты говоришь, вот здесь я ебану нахуй черный. И ты его, блядь, вкатал. Это будет мой базовый черный, от него я отталкиваюсь. Пизда борозда, да. Вот там, сука, все остальное будет светлее. Все остальное будет светлее, да. И ты вот его катаешь, и в какой-то момент по заживлению ты смотришь и понимаешь, что объем, блядь, хромает на оба копыта. Что-то, блядь, здесь не так. Ты начинаешь на эту работу смотреть, залипать, пытаться ее проанализировать. И в какой-то момент ты подходишь к тому, что там, где должна быть самая глубокая точка, а там, где находится черный, он посерел в силу каких-то свойств. И будучи серым, какие-то следующие тона, как, например, там сливовый, да, плюм, вот, а он уже глубит. Выглядит глубже, чем да, и как раз таки, ну, идет какой-то обратный эффект, что вроде эта точка, где черный находится, должна была быть темнее, а в итоге она провальная. Так вот, этот момент меня очень, типа, часто я на него натыкался, и как бы он меня все-таки немного пугает. Поэтому, по факту, я в палитре выцарапал какие-то вот, как это раньше вытернул в палитре, концентраты, да, вот эти цветовые. То есть, грубо говоря, это самый там глубокий, самый темный цвет, который по факту ты не можешь в чистую вогнать в кожу, потому что получается какая-то бяка. То есть ты его только подмешиваешь к какому-то. Нет, почему я его чистоганом? Ну, грубо говоря, если я говорю о какой-то богатой цветовой гамме красного, то у меня в самую темную точку уйдет плюм. Ну, это понятно, потому что это, по сути, маджента практически. Да, только, ну, маджента, она там, блядь, далеко не плюм. Но она не такая глубокая. Да, то есть, как бы, я просто, как бы, какие-то моменты, то есть, катал, я понимал, что если я сейчас делаю, даже когда я верил, блядь, в глубину черного, я понимал, на каких-то картинках мне здесь не нужен черный. И я, как бы, блядь, вкатывал плотненько там эту плюм, да, например, и от него уходил там в бордовые тона. Причем, как бы, плюм, он, как бы, блядь, он на истоке, как с пирамиды стоит. С него можно и в фиолетовую ползти, там, в каких-то моментах. Хотя и у фиолетовой цветовой гаммы есть, как бы, свой концентрат. Не суть, то есть я имею в виду, что он был весьма такой многогранный. И я когда его вкатывал, и когда видел по заживлению, я понимал, что вот, ну, как бы, прям вот он очень хороший, то есть он прям глубокий. Вот. В принципе, как бы в разных компаниях, там, и Tense, и Eternal, или World Famous, или какие-либо еще, то есть у них всегда в палитре, он, как, знаешь, такой постоянно базовый, то есть всегда найдется этот цвет. Вот. Поэтому, в принципе, ну, то есть он есть у всех, и его наверняка каждый юзал, и, возможно, блин, все его... То есть его... ты стараешься, даже если у тебя черный налит в колпачке, ты все равно макаешь и в черный, и в плюм, и херачишь, делая этим. Да, наверное, так. Но, как бы, когда я понимаю резкость, то есть я понимаю, что мне нужно что-то такое максимальное, я все-таки верю немного в черный. Я, в принципе, стараюсь сделать. То есть, допустим, там, делая глаза, возможно, ну, как бы я и ошибаюсь, и, возможно, там, завтра я уже приду к обратной точке зрения. Но на данный момент, то есть, я считаю, что там, если, делая портрет, ты желаешь сделать, ну,
полноценный фокус на глазах, чтобы это читалось. Соответственно, это должно быть максимально ярко и контрастно, чтобы никакие другие части там портрета, они по факту его не как бы его не отвлекали. Соответственно, то есть весь контраст должен упасть, допустим, на глаза. И как бы вот там я пытаюсь засадить черный, как бы и белый, если блик, то есть как бы, ну и дальше уже, конечно, отталкиваясь от картинки, то есть с какими тонами она там соблюдается. Ну, они будут мутные, да, если ты будешь черный в чем-то мешать другим. Да, то есть особенно по сравнению с тем, что вокруг налеплено. Да, и как бы вряд ли, то есть это сильно так помешает, там, я не знаю, все опять же зависит от композиции, от картинки, но я все-таки верю, то есть... Ну, здесь мы приходим к тому, что нельзя делать одним и тем же глубоким черным и глаза, и брови на портрете. Это уже, наверное, это, блядь, сука. Не, ну смотря кого ты красишь, блядь. Сука, есть же люди, у которых по жизни так. Ой. Ну, типа, это уже немножко вопрос, уходящий в художку. То есть, если ты понимаешь какие-то азы, то ты уже там, блядь, не совместишь, блядь, кашу, мед, говно и пчелы. С художкой? У меня все плохо, нахуй. Не спрашивай меня с художкой, нихуя. Я автомеханик по образованию. Я понял, но какие-то самостоятельно ты что-то изучал? Вообще какой-то минимум у тебя есть? Да, есть. Какой-то академический? Какой-то академический. Ну расскажи хотя бы примерно, то есть за все свои годы самообразования, что ты узнал такое, что позволило тебе вот такого качества работ? По крайней мере, видно, что ты попадаешь в цвет. Что? Блять, это признание, мужик. Блять, я все эти годы шел к этому. Это просто каждый раз ты берешь фотографию. В основе своей это опыт. Когда ты, блядь, 12 лет, сука, делаешь за дня в день примерно одно и то же, рано или поздно, блядь, и обезьяна начнет говорить. То есть это образное, конечно, такое пояснение. Но по факту, как бы, ну, у меня были всякие, я там покупал книжки, какие-то вот эти вот, знаешь, блядь, Ли Хэммонд, по-моему, есть такой. Ну да, по колористике. Да? Нет, карандашный рисунок. Понял. Короче, блин, сука, я имен-то и не запоминаю, как и в принципе. Ну, короче, типа вот, я типа перелопатил не так много, но какую-то литературу я пропустил через себя. Была даже литература, которую, собственно говоря, я прям полноценно пытался. То есть это там было 40 с чем-то страниц, А4 как бы. То есть, например, ну, база. То есть мне всегда было смешно, до боли прям смешно. Думаю, ну ёб твою мать, ну что вы мне можете научить? Если я, сука, сейчас сяду и нарисую ебаный шар. Я сел его, нарисовал и нихуя не научился. Это говорит только о том, что ты не вникаешь в то, что ты делаешь. То есть, просто есть теория, есть практика. Когда ты приходишь в художку, тебе быстренько немножко теорию говорят, но в основном ты все это постигаешь на практике. Когда ты приходишь в художку, тебе объясняют, тебе твой взор отвлеченный, его типа алло, сюда, смотри. Тебя просто настраивают взглядом художника. И, собственно говоря, как я уже сказал, то есть я перелопатил какую-то литературу, она мне особо ничего не дала. И давным-давно, когда мы еще в студии работали с Валей, вот, я помню, как там она говорит, давай типа порисуем, давай порисуем. Я выбрал какой-то из вечеров, и да, мы сели как бы, я, ну типа она говорит, будем рисовать шар, это база, блядь, с него, я опять же с ухмылкой, типа, блядь, опять это нахуй песня, блядь, ну давай нарисуем, где, блядь, мой циркуль. Короче... Да, и вот мы как-то сели, и она, значит, типа говорит, давай, вот мы нарисовали его очертания, хуе-мое, она говорит дальше, задай, как бы, я уже не помню, как это было, но было как у всех, типа, источник света, хуе-мое, и вот попутно вот делая, я делал все правильно, я же срисовывал, умею срисовывать, нахуй, я же помню, как в книжке рисовали шар, и там сбоку, если точка вот это света, то вот там все, стандартно я рисовал, без изъебов. Короче, она мне объясняет, почему вот здесь так, ты понимаешь? И вот в этот момент, это то, о чем я говорил, то есть это когда тебе, ты вроде это и так знаешь, но тебе на это направлено как бы внимание, акцент делают, то есть и ты такой задумаешься, и тут вот какие-то моменты, то есть я говорю, ну да, потому что, и я вот вроде это говорю, и вроде это сам понимаю, но при этом я понимаю, что я типа это закрепляю. Только сейчас как бы знание и понимание это разные вещи. По факту, да, это как слушать и слышать. Ну да. Поэтому как бы я такой, типа, ага. И потом какая-то еще, ну как бы Валя, она все-таки у нее художественное образование, поэтому она знает какие-то остальные моменты, которые отталкиваются от базы. И она как бы попутно мне поясняла там те или иные вещи. И все, я понимаю, что у меня уже немножко мозг начинает дергаться в разные стороны. Соответственно, как бы все. То есть понимание объема,
То есть оно уже как-то на базовом уровне у меня там тогда присело. С тех пор я его просто, ну, я дополнительно потом читал литературу и листал какие-то книжки, и закреплял, пытался что-то то все. Но самое главное, что мне прилетело в голову, это тот факт, что по большому счету все вокруг состоит из вот примитивного вот этого шарообразного... Из габаритных объектов. Наверное, да. То есть я имею в виду, что даже там лицо, само по себе голова, это один большой шар. Если ебало разбить не в кровь, а на части, грубо говоря, то есть нос это, блядь, 3 мелких шара, блядь, то есть везде, в принципе, все одно и то же. Ну и как бы, блядь, когда ты на каждый из объектов уделяешь так мини-внимание, знаешь, такое рисуя ты нос там, ты понимаешь, что если, блядь, блик падает вот с этого, если общий свет на портрет падает там с этого участка, соответственно, нос как самая выступающая часть. Опять же, из общей головы, да, то есть, когда это общий шар, выступающая часть, то есть, ну и вся вот эта вот кухня оттуда, то есть, это на самом деле незачем там, блядь, разжевывать, потому что для этого есть курсы. Крайне дешевые, максимально доступные и очень эффективные. То есть любой... Много ты рисуешь или пишешь? Я не рисовал. По-моему, тогда я последний раз рисовал, как и первый. С натуры? Нет, я с натуры. С натуры мы там же с Валей как бы часа через пол, когда я вот нарисовал шар. И я потом рисовал вот с натуры бутылку пива, которую выпил, пока рисовал шар. А даже это было больше... В смысле, ты рисовал, не писал ее? В смысле писал? Ну, в смысле, живопись. Ты... Цветом. Не, с этой хуйней я пока не связывался. С живописью ты вообще пока не связывался. Не, ну я типа был там в гостях у одного там, у нашего товарища, у Робина там в Австрии, и у него он там, блядь, часто с этой хуйней увлекается, там парень вообще молодец. И у него холст был, он говорит, да, возьми, и я что-то вот начал, прям прикольная такая приколюха была, я там что-то начал, накинул трансфер, а потом приехал домой, думал, я сейчас, сука, Маша умная, блядь, сейчас сяду, мне 2 года назад Ваня Кудряшов дарил на день рождения холст, и вот эту всю пиздоподноготную вот это вот там, блядь, масло вот это комфортное или что-то, я не знаю. Ну, короче, вот этот спирт дешевый. Короче, вот эта вся хуйня у меня есть. Ну, допустим, да, оно. Короче, ВДшку, блядь. Значит, я такой думал, чисто теоретически у меня и все. Для того, чтобы начать. Да, и я такой, типа, блядь, приехал домой, блядь, у меня Танюха там на кухне что-то кочевряжет, дома, блядь, ништяк, я такой достал, блядь, чуть ли не беретик, блядь, достал. Я, короче, блядь, начал, я понимаю, что какая-то хуйня. То есть, вот, когда я в Австрии делал, то есть, там был грунтованный холст, и то масло, было которое... легко. Да, я прям такой, типа, раз, такой кинул вот этот цвет, и погнал его, блядь, срали-мазали, да, вот это вот, он прям тянется, а тут я какая-то... Хуйня, я то есть мотаю, это масло, блядь, а оно такое, где-то тут сикнуло, блядь, а там дальше акварель какая-то пошла. Я хуй его знает, что за хуйня, но это вот был последний раз, Короче, когда я взял техникой кисть в не руку. совладал. Ну такое, я такой прикинул, блядь, мне Таня такая еще заходит, говорит, блядь, ну что, художник, я такой, да все, я, короче, убрал, она такая, покажи, что ты нарисовал, да хуй показывай, поворачивай, там такая в углу точка какая-то, и такая, с нее такая санина, блядь, вокруг, да, что-то не удалось. Вот, это что касается живописи, да, к сожалению. Но я верю, То есть все твое знание цвета, оно исключительно основано на опыте татуирования. Боюсь, что да. То есть, ну, на личном опыте. И все-таки что-то я вот слепо верю, вот люди знающие говорят, типа, блядь, заебал, не иди туда, там менты. Я такой, типа, ладно. Как ты тогда к этому относишься? Ты проработал уже 12 лет. Считаешь ли ты, что если бы у тебя были эти знания на первых шагах, что было бы все гораздо быстрее, и ты бы не проебал столько лет своей жизни, самых лучших? Да. На самом деле, если бы в свои 16 я, типа, даже хоть, ну, на минутку там задумался о том, что я буду заниматься чем-то связанным с этим, я бы, конечно, блядь, типа, посвятил там определенную часть времени, прям добротного, именно на вот эту, там, в художку ходил, на курсы или еще что-либо. Но так как я жил в деревне и бухал, то есть, типа, художка, ну, нет, не мое. Понятно, побьют. Все, короче, да, побьют. Все пришло вот по накатанной, тупо вот.